Всем привет! Я столкнулся с такой проблемой на Солярисе. Это прям болячка для Соляриса. Такой стук, когда едешь по кочкам, по щебенке, так медленно, не по трассе, а по щебеночке, там, когда машина переваливается там по ямочкам. Вот такой стук неприятный такой. Ну, глухой, но очень неприятный. Машина, новая, 22 год. Вот. Смотрел тоже ролики разные, там, кто что говорит, кто что пишет. Вот, Короче, уже все, обшивку уже смотрел внутреннюю, думал клипсы, думал уже колесо ступица там, машина новая. Вот, короче, фишка вся в том, что вот эти вот сиденья, которые отщелкиваются вот так вот, стучат вот в этом месте, вот я не знаю, что за замочек такой, вот, когда едешь по ямочкам, вот это все дело подстукивает вот об эту железочку. Все банально, все элементарно просто. Я купил изоленту, моточек, вот, и сейчас я намотаю, и стук пропадет. Я уже сделал на второй сидушке так. Она прям вот мертво сидит, все хорошо. Вот это вот, если сейчас будет слышно на видео. Не слышно на видео. Но вот она прям стучит. Короче, вся проблема вот в этих вот сиденьях. Они практично удобные, но есть свои нюансы, короче. Если кому поможет, ставьте лайки, подписывайтесь. Всего доброго.